Нихуя ты, блядь. Скочи. Я не знаю, наверное, еще комика нахуй. Самолет, самолет. Синие трусы идет в полет. Нихуя, это тебя Артем научил. Сам попридумал. Да? Мать опизла. Подвал, тебе нет поцеловал. Э. Что вы меня, идиоты, снимаете? Что здесь снимать? Я вон просто на время смотрю. видишь. Какая четкая игра. Баскетбол. Офигеть. Иди сюда, Рома, я тебя говорю, тебя Артем не найдет, блин, ты уже далеко, он тебя здесь, вот тут стоял, сказал стоять. Понял? Ты ебальник свой кривишь. Нихуя! Чувак, блядь, с молотком, блядь. Я сюда замыкал. Сюда. Я в жопу нахуй. По голове себе долбанет, блядь.